Всем привет! И сегодня я покажу, как отполировать фары в домашних условиях. Для этого нам понадобится полировальная машинка, паста 3М универсальная, микрофибра, вода, наждачная бумага градации 600, 800, 1200 и 2000. С 600 градации на мокрую начинаем матовать поверхность фары. Далее эту же процедуру повторяем с градацией номер 800. Переходим на 1200 и 2000. Обратите внимание на фару, замотована равномерно и нет никаких проплешин. После этого необходимо зоны риска обклеить малярным скотчем или, как в моем случае, просто обычный скотч. И вот фара уже почти готова. Осталось нанести пасту и полирнуть фару.